Если ваши близкие храпят, послушайте, пожалуйста, внимательно. Самый опасный храп — это когда человек храпит, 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 потом пауза до 30 секунд, а потом резко вот такое вот. Это называется, скорее всего, апноэ, то есть человек во сне задыхается. Если так происходит, пожалуйста, нужно гудеть. Потому что, как показывает практика, люди с лишним весом храпят намного чаще. И чудо капеля, который вам пропишет лор, вы закапаете горлышко и все будет идеально, такого не будет. Худейте, пожалуйста.